Мы уже у нашей ранковой Ранкове Витальне, и до нас сегодня завитав Дуже цікавий есть, а самый меломан, автор пісень Паломарчук Павло. Да, Доброе утро, Павел. Добрый. Сейчас в Украине поднялась тема квотирования музыки. Вот хотелось бы поговорить об этом, насколько вообще оправдана сама идея квотирования, не ограничивает ли она возможности распространения творчества. Ну, начну с предыстории. Такие попытки предпринимались давно у нас в 2005 году. У нас с успехом был квотирован в кинотеатрах перевод. То есть все как бы фильмы, которые не произведены в Российской Федерации, они выходят на украинском языке. И поначалу тоже были разные там сомнения: будут ли люди смотреть, будут ли люди ходить в кинотеатры. Там целые сети кинотеатров и, в частности, одесские кинопрокатчики бойкотировали этот вопрос. Но тем не менее ну, если хитовые кассовые фильмы, то залы забиты и с удовольствием смотрят на, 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 ну, э, на ледней мове фильмы, получается. И еще еще такое замечание, там некоторые переводы даже говорят о фильме Тачки и прочее, они намного более ну, удобоваримые и намного более, э, лучше воспринимаются публика. Если вернуться к музыке, то э, первая попытка была в прошлом году, в этом году в феврале месяце э, вице-премьер-министр э, профильной гуманитарной... Кирленко внес в Верховную Раду проект постановления по, из по изменению закона в, телеради в телерадиовещании и э, радиомовлении О том, что 50, ну, поправки определенные, о том, что 50% музыки, которая звучит в украинском радиоэфире, в любом в коммерческом, неважно в каком, должна быть украинского производства. Из них 75% на украинском языке. 55 украинских исполнителей, в том числе такие же известные, как Бумборг, Джамала, Дмитрий Шуров и так далее. Там выступили, их очень много, на самом деле, Билок, выступили против этого квотирования. Объясню почему потому что подобные меры в других государствах, которые более сильные языково и более сильные в плане Франции, в посыле своей культуры и по пропаганде своей культуры в мире, они не привели к желаемому результату наоборот. Но об этом я могу более подробно рассказать. А вот в Германии, где квот не было и нет, наоборот, произошел рост. Поэтому тут надо подходить к вопросу, что надо молодым, вот я, как, там, опять же, вы сказали, гострайтер, то есть, и автор, который общается с очень многими украинскими музыкальными коллективами, то есть, знаю, чем, чем они живут, им совершенно, не для их развития, если ставится цель развития украинской музыки, то совсем не квоты нужны. А... То есть правила квотирования музыки определяет не монополисты музыкального рынка, а государство? Государство, совершенно верно. Монополисты, как раз, вот там, Виталий Дроздов, Ставр Медиа, другие, ну, то есть, как у нас есть сети радиостанций, сетевые радиостанции, есть целые медиа холдинги, у которых 5-7 радиостанций, они категорически против. Могу сказать, почему музыканты против. Когда, ну, чтобы вы понимали, запись такой песни, как на еды Океан Уэльзи, вот последний uh -huh. хит с оркестром сумасшедшим и так далее, это 7-10 тысяч долларов. Запись. Это не, ну, то есть, вот записать эту песню, это 10 тысяч долларов. То есть, и когда молодой новый, ну, там, не знаю, одесская группа, там, любая, хочет записать аналогичный, конкурентный тому же, ну, самому кассовому продукту на украинском рынке, за продукт, да, она вынуждена равняться на вот эти 10 тысяч, которые записаны в студии 2.1.1 Виталия Телезина. Ну или, или, или хотя бы на 3.5, за которые пишут свои песни Тинакарль э, Тина Карль и Света Лобода. Получается, и поэтому, ну, э, э, Качество продакшена музыкального, то есть качество сведения, микса и так далее, прямо зависит от финансовых вложений. Поэтому, может быть, музыкантам просто дать время в студии, может музыкантам просто оплатить репетиционные, ну, до момента записи, чтобы они там были сыграны, лучше звучали и так далее. Может быть, им оплатить э, э, репетиции, может быть, ну, как-то так подойти к этому вопросу, а не ну, таким э, жестким рамочным квотированием, которое опять же, не приводит к желаемому результату. Они привели к желаемому результату ни в Чехии, ни в Словакии, ни, в, в, э, во Франции. То есть, вот, чтобы вы понимали, в Чехии и Словакии, ну, в Польше даже, у них э, качество современной музыки крайне низкое. В каком плане? Ее конкурентоспособность в чистом музыкантском смысле. Я, не, вот, я знаю выдающиеся, несмотря ни на что, французские современные коллективы, там, in China, или, допустим, вот, ну, опять же, там, ну, Кристина Де Квинс, это и последняя суперзвезда французская и так далее. То есть они все равно еще выходят на рынок. В Чехии и Польше все очень сложно. Плохо там собирают залы огромные. И, и в Словакии, ну, в Словакии вообще маленький рынок ограниченный. Старые коллективы, ну, то есть аналоги нашего ВВЛ, того же Океана Эльзы. Новых собирающих залы или аналог нашей Ирины Билок, там есть, есть она и в Польше, аналог нашей Ирины Билок, и в Чехии. Причем такой прямой. Ну, я не буду там с утра называть имена этих исполнителей. Они там собирают Олту-арену, ну, это огромный 17 тысяч зал в Праге или там большие залы в Польше. Получается, и, ну, опять же, ничего нового эти рынки не дали. А вот рынок Германии, как ни странно, дал. Ну, и рынок Франции дал, но он просто огромный. То есть, рынок Франции – это пятый медиарынок в мире, рынок Германии – это третий медиа рынок Первый США, второй, ну, США, Великобритания, Япония, Франция, Германия, Франция. Вот тогда пятая Франция у нас по объему продаж музыкальных носителей, стримов и так далее. Получается, и и вот что случилось во Франции? Значит, там 20 лет назад было введено квотирование. Квотирование там составляет 40 Должно быть исключительно на французском языке. Это привело к тому, что на французских радиостанциях звучит сплошной стромай. Ну, это супер, супер популярный французский исполнитель, который единственный прорвал и американский рынок, и сути очень качественный танцевальный продукт. Получается, а новая французская суперзвезда Джейн, ну, ее новый Зас называют, она вынуждена петь на английском, чтобы пробить, ну вот француженка, но она, она, она альбом свой выпустила на английском, чтобы пробить этот рынок, потому что э, кв квотированное языковое вот такое вот засилье, оно приводит к крайне низкокачественному продукту, и вот этот ну, просто Кристина де Квинс и Джейн, это просто вспышки, ну и тот же Стромае, но он очень долго шел к своему успеху, то есть все остальное, Единица да, все остальное то, чтобы вы поняли, во Франции звучит такая Алла Кудлай, встретившая Ива Бобова, только на французском. Ну, то есть там звучат либо Джонни Холидей, ну, то есть супер, или Мирей Матье, чтобы вы понимали, ну, и то это кутрилы, чтобы хоть люди понимали, там есть много других исполнителей, названия которых, там, тайтлы, ничего не скажет нашему, да, то есть, ну, чтобы вы поняли, то есть это вот, а в Чехии и Словакии еще хуже, на обычной радиостанции, которая звучит не в Праге, а вот, там, в Брно каком-то, или еще там Алмолце и так далее, там вообще, там сплошная Алла Кудлай, то есть там там сплошное вот такое вот радио очень немодное. И молодым коллективам очень трудно пробиться, несмотря на то, что в этих странах существуют и дотации, и льготы, чего у нас нет даже близко. Вот еще хотела спросить, почему, на ваш взгляд, на наших радиостанциях украинских не освещается вот история альбома, история написания песни, может быть, какая-то маленькая да. часть биографии самого вот. исполнителя? Это, это проблема вот с Сашей Кольцовой, с лидской группой которая профессионально, Кыхетка сейчас уже, которая профессионально занимается этим вопросом, или там с Сережей Кейном, это автор и ну, главный автор, и, скажем так, основатель интернет-издания Кома, и или там есть Панасов у нас, прекрасный парень с издания Культ Простер и так далее. То есть это вот очень обсуждаемая тема, мы любим на эту тему поговорить и знаем точный ответ. Получается, крайне низкое качество Журналистской подачи нет интереса. Объясню первое, что я имею в виду. Ну, там музыкальный канал там один, он самый известный, не буду его называть. Ну, как, когда, как, как бы ты уже музыкальный канал, такие ошибки, там, не знаю, как-то у них была там э, какая-то программа, дискографии, Кайли они там перепутали все, что можно было перепутать. Ну и так далее. То есть вообще там, вот, ну, события личной жизни, включая там ее онкозаболевание, ну, вообще все перепутали. Ну, не знаю же, если вы музыкальный канал, то подходите ответственно к контенту, нанимайте редакторов. Вот здесь есть радиостанции, где работали и работали люди, которые разбираются в музыке, то есть у нас там несколько одесских радиостанций поднял такой парень Андрей Угнев, это там меломан, законченный, влюбленный в музыку и так далее. Получается, когда человек, ну, и Сергей Матвеев был опять же на этих же радиостанциях. То есть когда человек, у нас радио одно было, ну, не буду называть, его, у нас одно радио было до 2002 года, потом поменялось собственника и формат, ну радиофил, то есть, а но вообще там сплошные меломаны работали, опять же на других одесских радиостанциях, в вечерних программах есть там фанаты своего дела, которые то Dark Wave пропагандируют, то какую-то музыку, вот, похожую на флёр, если об одесских группах говорить. И получается, вот когда люди фанаты своего дела, как Сергей Кейн или как кто-то еще, и они работают на радио, то они заражены этой идеей, они знают все нюансы, они могут что-то рассказать и так далее. Мы давно говорили, вот, ну, готовые драфты давали для сетевых радиостанций. Опять же, когда пошла война, волна на ретро, ну, расскажите о той же Ирине Билы, как создавался альбом так просто, там, кто до него писал песни, как создавался альбом Ома, там, например, или как создавался альбом 98 -го года, а я кажется, он назывался, э, и так далее. Ну, нет этого ничего. Это даже отсутствие если... Отсутствие интереса культурной не, не, это, это во-первых, отсутствие то, что нет, у зрителя, может, был бы интерес это послушать. Нет, у ведущих. Да, совершенно верно, то есть нет заинтересованности. И вот Саша Кольцова, она говорит, ну почему бы даже тем же мэтром у нас журналистики украинской, почему бы им не прорекламировать в эфире лишний раз какую-то хорошую группу. Допустим, вот есть много одесских начинающих групп, или на самом деле украинская музыка есть. Просто ее не видно, поскольку она забита тоталитарным соседним государством, и она забита внутренним украинским псевдошансоном и шансоном. Это грандиозная проблема, то, что звучит в каждой второй маршрутке. Но, чтобы вы понимали, самым популярным исполнителем, ну, это, как бы, вот, это даже не Стас Михайлов не Григорий Лепс, нет, серьезно, было серьезное исследование. Самым популярным исполнителем в городах 50 тысяч плюс, ну, это как бы Котовский, Змеев и так далее, является некий Виктор Королев. То есть это даже не Шуфутин. Вот вы его не знаете, не а вот вот в Измаиле Котовский и условный, там, не знаю, э, Белгорнестровском только его и слушают. Между прочим, он крем собрал. Но дело не в этом. То есть это и на рынках звучит, вот, э, ну, как они новые колумбийки, вот такая вот вообще очень низкая, ну, это псевдошансон, я его называю, очень низкопробная музыка на самом деле. То есть если вот, ну, когда у человека какой-то праздник, да, как говорит Валерий Меладзе, мы все делаем праздник. Он приносит диск домой, и вот тот диск, который диск или там закачивает музыку сейчас с интернета в основном, или какой-то там сборник, и вот этот вот сборник, там, ну, вершины, чтобы вы понимали, на самом деле так. Вот вершины на самом деле там являются а ворок в лучшем случае, аллегрова и лепс. То есть все остальное еще хуже. И не слушают современную музыку, люди, они не уделяют ей внимания. Это, если мы говорим о популярной сейчас культуре, популярным отдельный пласт — классическая музыка, которая вообще в нашей стране забита, потому что ну, нищие заработные платы в музыкальных школах, музыкальных училищах и только выживают все сейчас за счет энтузиастов, которые фанаты, опять же, вот, вот, любой бизнес хороший, когда он фанатизм. То есть, и когда он начинается с живого интереса человека, который его начинает. И только за счет энтузиастов сейчас выживают музыкальные школы. Опять же, им там собираются какие-то квоты, не квоты, им там ну, льготы на, электр... на коммунальные услуги музыкальным школам скостить. И был проект в прошлом году, но его музыкальное сообщество ну, оспорило еще больше, чем проект по квотам. О а сокращении музыкальных школ считают, что это будет катастрофа, потому что ремесло предметное, оно им надо владеть. Иначе не будет качественного продукта. Да ну, наверное, думаю, просто также стоит и нашим группам посмотреть, что не обязательно копировать слепо европейские стандарты, нужно это, предлагать новые проекты. Это, это другая, это другая сторона вопроса, очень важно. У нас новые молодые группы, там и одесские с этим страдают. Тут киевская группа очень известная, которая сейчас сняла клип "Кнок-Кнок", но у нас есть такая группа, которая получила из за качество видеоролика, идеи, получила огромное количество видеопросмотров, значит и там группа «Моя» киевская. Есть, ну, есть очень много групп, очень хороших на самом деле, которые поют на английском и играют на английском. Я считаю, что это кардинально неправильно. Ты, если ты конкурируешь с Григорием Лепсом и Ириной Олегровой, а все мы конкурируем с Григорием Лепсом или нет, ну серьезно, или с Филиппом Киркоровым условным, или неважно, он ну, там с Земфирой, ты должен нести месседж на понятном языке. То есть ты, у тебя должен хук был смысловой в тексте, иначе твоя музыка будет вообще никуда. Когда ты поешь на английском, у тебя нет в, в Украине, в Украине, у тебя кроме киевской, там, одесской, ну, аудитории миллионных городов, и в лучшем случае каких-то там, ну, у тебя нет вообще шанса даже зацепить нету. И вот сколько не говоришь, что молодым некоторым даже одесским группам, они этого, к сожалению, не понимают. Они думают, что они со своим продуктом интересны на Западе. Ну, в Украине 7 тысяч музыкальных коллективов. Чтобы вы понимали, там в Ирландии их в Ирландии их 15 тысяч, ну, в Ирландии меньше, а в Великобритании, их, ну, в Великобритании это мощнейший музыкальный okay. рынок и мощнейший музыкальный экспортер. То есть, в Великобритании, чтобы вы понимали, 2, по последнему каталогу 280 тысяч музыкальных единиц. В Украине, еще раз повторяю, у нас всего лишь 7, это всех, если посчитать, вот от, от того же Ива Бобула и заканчивая там самой радикальной гранжевой какой-то нишевой киевской группой. Великобритания Великобритании это 285 тысяч ныне ну, действующих, а еще есть бэк-каталог, который крутится на радио и так далее. И поэтому является ну, Великобритания, там, как и Швеция и прочее, это музыкальные экспортеры. В Великобритании мощнейший музыкальный рынок, мощнейший рынок шоу-бизнеса, как и в Соединенных Штатах Америки, мощнейший гастрольный рынок концертный и, и внутри страны, и на экспорт и так далее. То есть, и когда наши группы сознательно копируют и не имеют в себе чего-то живого. но ну, вот единственный, кто пробился на западный рынок, по сути, это Дахабраха. Только потому, что у них этнические корни. Сейчас, может быть, что получится у Лануки, будем смотреть. И, скорее всего, что-то будет, если Джамала будет все очень правильно нести и вести и правильно позиционировать. Вот, возможно, пробив рынок этой вот песни о 1944 х ага. крымских татарах. Возможно, она, если она завоюет... Ну, Специ... специфическое неправильное слово. Определенные национальной аудитории в странах Европы, возможно, долго задержится Она для себя, вот я общался с ее пиарщиками и с ее как бы, менеджером, она для себя отрицает этот путь, она считает, что она все равно со своим европейским продуктом зайдет на рынок. Ну, я говорю, что все должна быть какая-то оригинальность и упор на национальные ниши, чтобы она хотя бы там закрепилась. Сейчас мы будем надеваться, что украинская музыка будет процветать и далее, украинские таланты, и мы будем спевать на... Понятный, всем мове.